23 апреля отчетным концертом во Дворце культуры и техники подведен итог учебной деятельности музыкальной школы. Ведь в этом году школа отмечает свое 25-летие. В своем интервью итоги подводит директор музыкальной школы Песляк Владимир Иванович. Владимир Иванович, в нескольких словах итоги вашей учебной деятельности вот за этот год. В этом году у нас заканчивается 25-й учебный год. И вот сегодня, 23 апреля, мы будем в Дворце культуры давать отчетный концерт. Конечно, это лучше раз увидеть, чем, но, чем, два раза услышать. Концерт будет в 6 часов вечера. Вот, будут участвовать коллективы художественные, хоровой коллектив, народ, оркестр народных инструментов, духовой оркестр, ансамбль скрипачей, камерный ансамбль и отдельные солисты. Ну, какие у нас э, результаты этого года, чем мы можем похвастаться? 8 человек в э, призеров, лауреатов областного конкурса «Юный виртуоз». Среди них солисты Кулинская Марина, Завалий Маша заняли второе место, Сыроватка Николай второе место. Это наше будущее, это наша надежда. надежда. Можно ли сказать, что вот у вас есть, ну, предположим, новые повороты или новые погонини? Ну, я уже Сказал, что есть Кулининская Марина, это ученица 5 класса, скрипка, это виртуоз, это будущий талант. Есть у нас э, Завалий Маша, ученица 4 класса, лауреат конкурса, Сыроватка Николай, э, э, Головко Светлана, будущая студентка музыкального училища. Вот. Есть Сазонов Андрей, Бардов Сергей и многие другие, которые хорошо выполняют учебный план и выступали на конкурсе лучшие, как говорится, лучшие. Владимир Иванович, сравнительно недавно вы обращались с письмом к руководителям предприятий, организаций с просьбой о помощи, поскольку школа размещается в довольно Неприглядном помещении с 1968 -го года, по-моему. Да, помещение у нас неприглядное. Мы как сюда поселились в 1968 году, так мы здесь и находимся. И вот мы на э, сессии вышли с предложением э, коллективом вступить в дол на долевом участии, принять участие в долевое участие в строительстве школы. И уже завод сантехизделий, э, директор э, Сергей. Э, Юрий Яковлевич Гордичук нам уже прислал ответ, что на совете коллектива решено принять участие в долевом строительстве школы. Только нужно определить процент и сумму, которую должно внести это предприятие. То есть можно сказать, что дело сдвинулось с мертвой точки? Да, дело сдвинулось. Проектная документация уже почти есть. Значит, мы можем начинать, были бы деньги, можем в этом году начинать строительство. Сейчас в школе 374 учащихся и 42 преподавателя, которым приходится размещаться в действительно весьма непрезентабельном помещении. Но тем не менее результаты налицо. Выпускники школы – свидетельство высокого уровня преподавания. И лишнее тому подтверждение – отчетный концерт 23 апреля.